В один день я и Рита Ажиба, моя боевая подруга, мы заметили, что он на камне ножом вырезал фигуру. Мы это увидели, но так как он там засмущался, мы ушли. Кавалер ордена Леона, ветеран Овна Индира Малия так вспоминает события 29-летней давности. Тогда, 16 сентября 1993 года, незадолго до победы, бойцы абхазской армии готовились к освобождению столицы. Уже через сутки должна была начаться одна из последних и главных боевых операций. Никто не знал ее исхода и своей участи. В мирной жизни командир 4-го батальона 2-й бригады Рауф Джикерба был далек от войны. Он был художником. Перед боем в месте, где базировался батальон, недалеко от села Нижняя Линдава, он сел у подножья дерева, взял огромный камень, нож и начал высекать образ. Как позже выяснилось, девушке, вспоминает его боевая подруга Индира Малия. Первое, я сейчас смутно помню, первое, что мы говорили, что это образ женщины он вырезал. На рассвете 17 сентября 1993 года бойцы 4-го батальона 2-й бригады под командованием Рауфа Джикерба пошли в бой. 18 сентября стало известно, что Рауф Джикерба, комиссар батальона Мирот Гожба и бойцы бригады Алексей Хиндпа, Лаврентий Кубахия и Эдгур Цергуш погибли при выполнении боевой задачи. И вот какими были последние слова Рауфа Джикерба, оставшиеся в памяти боевых друзей. Мой покойный супруг, он после войны как-то говорил, перед тем, как ему погибнуть, мы поднялись в село, и это первый бой. Он, говорит, повернулся ко мне, говорит, Гена, говорит, ты боишься? Я, говорит, сказала ему, нет, не бойся, брат, мы, говорит, победим. Вот это его последние слова, которые услышал Гена. С тех пор Индира Малия мечтала найти камень с высеченным на нем лицом девушки, который сделал Рауф Джикерба перед смертью. Почти 30 лет эти воспоминания, сам скромный, но сильный духом Рауф, жили в памяти, рассказывает ветеран. Бойцами 4-го батальона 2-й бригады не раз была предпринята попытка найти камень, ведь ежегодно в памятные даты войны бойцы посещают места боевых действий и гибели однополчан. Но 18 сентября 2022 года, в день гибели Рауфа Джикерба, к месту, где он 29 лет назад под деревом высекал образ девушки, отправилась экспедиция, в которой приняли участие ветераны Овна, сотрудники Музея боевой славы, Ассоциации молодежи Абхазии АПЕЙПШ, Всемирного абхазо-абазинского конгресса и сотрудники ЦСН. Совершенно случайно уже все были разочарованы тем, что мы не нашли камень, и в этот момент совершенно случайно у нашей коллеги из Абхазо-Абазинского конгресса Шезина Канба нашла этот камень, мы почистили, положили в машину, повезли его на то место, где погиб сам Рауф Джикерба. Затем привезли его в музей, провели соответствующую работу по очистке камня. Удивительно тот момент, что именно наш сотрудник Конгресса Шезина Баганба нашла тот самый камень, на котором рисовал Рауф Джикерба. Мы, безусловно, горды, что являемся частью этой удивительно трогательной истории. И камень Рауфа Джикерба на сегодняшний день является экспозицией нашего Государственного музея боевой славы. Председатель Ассоциации молодежи Абхазии АПЕПШ Саид Куланба, сын ветерана Индиры Малия. История неоконченного рисунка знакома ему с детства. Он рос с воспоминаниями матери о войне и историях ее погибших однополчан, в том числе героя Абхазии Рауфа Джикерба. Как отметил молодой человек, попытка найти камень предпринималась не раз и ранее. Но все было безрезультатно. Почти потеряв надежду найти камень с образом, Саид Куланба и другие молодые люди приняли участие в победной экспедиции. В первую очередь гордость. Потому что, знаете, это эмоции не только для молодежи, не только политическое воспитание, это еще и в адрес ветеранов, чтобы ветераны тоже увидели, что нам не все равно, нам не без разницы. Я думаю, им это все тоже понравилось. Например, 4-м батальону мы это показывали, это камень находку рассказывали, все. Они все были очень рады. Я так обрадовалась, я дальше уже не стала смотреть. Когда она рукой провела, меня как будто что-то потянуло туда. Я всю ночь, кстати, молилась, чтобы этот камень нашелся. Так, спустя 29 лет в день гибели героя Абхазии Рауфа Джикерба камень, на котором он высек лицо девушки, все же нашелся. О ком думал боец-художник перед смертью, кому посвятил свое последнее творение, уже навсегда останется тайной.
Камень занял достойное место в Музее боевой славы, где также хранится, возможно, тот самый нож, которым он высек образ девушки, и пропитанная его кровью карта Абхазии, родины, которую он так любил. Бзия юбос уж ходука урчапша плахара утра дади угуртончна сухой дади упсаша. Анастасия Никонова, Саида Гухава, Абаза ТВ.